меня заставляет снимать ее. Подождите, подождите. Скажите свои последние слова. Давай, ныряй, с головой, ныряй. Все, вообще на пофиг. Ребят, смотрите, какие они грязные. Это Ярослав. Пожалуйста, скажи. Горячий. На самом деле Кургазак обманывает людей, вода там горячая. Это горячий источник. Куда-то идем. Надеюсь, что придем куда надо. Так, кто говорил, что я не занимаюсь спортом? Я бегу. Короче, мы тут перебегали дорогу вот здесь вот. А оказывается, здесь по дороге есть вот такой подземный переход. Я, конечно же, ничего не знала. И вот сейчас мы... Тут дорога, мы тут пройдем. Вот мы оттуда шли. Здесь, кстати, не холодно. Я думаю, что буду вам снимать еще переход. Тоже такое место. В общем, мы тут приезжали на поезде, и там переход есть с одной платформы. Но такой темный. Там я не знаю, сколько метров вниз, но там как будто мы в пещере находимся. Вот. Красота такая. Природа. Люди живут, кузнечики поют. Вон. Песни, небо голубое. Тепло сегодня. Июль, что сказать. Так, вот я косила траву. Мои тапочки теперь так выглядят. И сейчас я пойду искать место, где же там нужно делать шашлык. Вот здесь всякие цветочки, розочки. Пахнет, кстати. Сейчас пойдем посмотрим. Где-то вот в этой хоззоне. Там вот такая красота бомбическая. Вот так вот. Здесь все видно, хотя на самом деле вот там вот высокая гора. В общем, вот это вот старый туалет. Но он еще функционирует. Очень романтичный. Ты в него заходишь. Там вот такое. Все просто. Сидишь, а тут у тебя вот так вот. Вот так вот. И здесь поле, на котором нельзя строиться. Вот здесь вот оно. Здесь вот и вот так вот деревья с этой стороны полностью закрыто. Люди вот только с той стороны начинаются. Небо вот такое красивое, голубое. Солнце светит. И там, за этим полем, есть еще поле. Вот вы видите, наверное. Ой. А вот здесь вот. Вот здесь вот этот заборчик. И там корову пасут. То есть там еще часть поля. И до людей вон они как далеко аж. За этими людьми перед горой прям речка. И гора. И речка вот так вот вдоль гор идет. В ту сторону и в эту. Красота. Забор такой вот прям фантастический. Сейчас. Я думаю, осенью там или весной оно вообще бомбезно смотрится. Прям, я не знаю, что-то такое скандинавское. А еще здесь такие ягоды растут. Ой, это хрустят мои коленочки. Вот такие крупные ягодки. Это лесная клубника. Не все регионы знают, что это за ягоды.
На Урале вот мы знаем. Вот эту я сорву. Вот она прям такая большая. Здесь вот. Ну и вообще вот это вот мы вчера собирали вот здесь вот на поле. Вот прям здесь. Вот так вот. Здесь вот ее очень много. Меньше, конечно, стало после нашего пришествия. Еще плюс тут местные собирали. Здесь открытая территория. То есть тут вот зайти можно. Тут между нашим домом и соседским. Очень красивое сегодня небо. Пожалуй, сделаю фотографию. Ну и самое главное, мне тут сказали, где-то тут надо место для костра. Я так понимаю, что нет этого. Хотя нет, это не место для костра, это кто-то здесь растет. Сказано где-то возле вот этой бочки делать место для костра. У нас сегодня нет мужчин. У нас вместо мужчины обычно моя сестра в таких местах. Но, короче, я тут хожу, ничего не умею, ничего не знаю. Как костер разжигать? Где его жечь? Кто его знает. Сейчас спрошу у мамы, где они тут его жгут. Будем шашлык готовить. Значит, это точно место для костра. Вот мне стульчик. Вот газетка. Вот перчатки. Вот мой маникюр 1,5-недельный. Надеюсь, все получится. Даже решетка какая-то тут есть. Тут дрова. Сейчас будем разжигать костер. Ну, смотрите, у нас есть все составляющие для хорошего костра. У нас есть сам костер, какой-то хлам, газетка, спички. Здесь, кстати, вот много шансов. Потому что я спички зажигаю. Я вам покажу, как я зажигаю. Так, это вот сухие дрова, между прочим. Даже вот кто-то, похоже, пытался... Ой, простите. Их уже использовать. Вот, они черненькие. Так, опахало обязательно для розжига костра. У меня вот такое... Ой, мошка в глаз летит. Ну и, конечно же, вот какая-то старая ржавая решетка. Ой, ну все. А, еще обязательно палка-ковырялка. Вот она такая. Чтобы ковырять в костре. Это обязательно. Так, ну все, сейчас буду поджигать. Сейчас, может, покажу вам, как я это делаю. Так, секунду. Так, ну смотрите, еще очень важно вот такие палочки найти. Это прям хорошо, особенно если они березовые. Значит, у меня, кстати, муж вот эти по размеру палки складывает. Я, может быть, как-нибудь вам сниму, когда он ждет костер. Это просто радость перфекциониста, как это все выглядит. Странно. Сейчас, давайте же поджигаем. О, с первого раза. Боже мой, нам повезло, я вам серьезно говорю. Ой. Да. Сейчас. Ой, боже, горит. Так, ну слушайте, я прям даже не знаю, как нам повезло. Я не ожидала. Рождение огня. Ой, боже, сейчас все затухнет, по-моему. По-моему, не надо так делать. Блин. Нет, еще чуть-чуть. Так, ну я так и думала. Сейчас буду поджигать еще. Лучше ждите следующих включений. Итак, после немного заморанных рук я сбегала вон туда, подобрала там всякие вот эти маленькие палочки. Вот такие вот
всякие веточки тонкие, хорошо горят. И, соответственно, с помощью них разжигаем вот такой смешной костер. Ну, блин, если бы не ветер, я бы тут, конечно, долго еще. Ну и правильно конструкция мангала, прошу не смеяться. Но из-за того, что он драный, и вот получается вот это вот как бы открытая у меня сторона. А вот здесь, вот на этом, под этим кирпичом, маленький кирпич, и оттуда в итоге воздух дует снизу. И теоретически, по моей теории, он делает вот такой огонь. Ну, это правда работает. Вот. Этот вот кирпич, он как бы поддерживает. Нижний, вон он там нижний. Черный такой. Там внизу не видно. Вот. Ну, эту трухню я жечь не буду, хотя, может быть, потом сожгу, чтобы просто не было. Вот. Я думаю, что нам не хватит этих, как их там, дров для этого. Для того, чтобы пожарить там очень как-то многовато мяса. Вот. Бабушка, мама моя предложила спилить вон ту березку, которая у нее в огороде растет. Я сказала ей, что она сошла с ума. Вот это вот. Вот, поэтому будем то, что есть. В общем, полить и быстро сжигать и быстро жарить. Вот. Такая красота. Ну все, я сегодня костровой прям вообще. Там у меня куча на сжигание. Вот этот картон какой-то мокрый. Здесь у меня, значит, это заначка моя, типа, если вдруг костер подгорает, ну, перестает гореть, точнее. Тут я уже приготовила мяско. Потому что дров, ну, не так много, как вы видите, больше нет, я так понимаю. Что дали? Вот это всякая, это сосна, это трухня, ну, как бы это вот не кладется, да? Вот, а дрова березовые. Это вот я тут кору эту бросила березовую. В общем, в принципе, неплохо, я вам скажу, горит хорошо. Вот. Тут вот детишки качаются на качели, белье, кузнечики в траве. Ну, блин, это, конечно, красота. Небо такое красивое. Ну, вот на самом краю деревни. Это, конечно, блин, я вот на этот вид могу вечно. Вот на этот вид. Вечно могу смотреть на эти горы, на этот лес. Красота. Очень красиво. Вот. Давай, я придумала. Плов забрали в деревню и лишили меня галереи. Все. Не знаю, когда прогорит мое бревнышко, там одно тяжело горит. Вот мой помощничек.